Всем привет, ребята, с вами я, и с вами Валя Винникова, и вы на канале BBS. И сегодня у нас обзор на вещи для кошечки. Первое, что я покажу, это еда. Нет, не только это. И не только это. Ну и не это только. Ну и это только. Не это только. Не это только. Нет, не это только. И все. Мы купили очень много еды. Сейчас это вам прям покажу. Вот столько. Мы купили еды. Это почти как банк вот этот целый. Вот это все как банк. Реально. Это много. Мы купили 6 таких штучек. Стоили они немного. Это стоило 89 центов. 80 нет, 55 центов, 55 центов, 55 центов, 55 центов, 55 центов. Мне кажется, они все стоили 55 центов или парочку даже 50 центов. Я не знаю, я не помню. Ладно. Так, это мы в стороночку. Переходим к другому. Да-да, я тут. И у нас такая птичка. Ну, это игрушка для маленьких. Да, говорю. Это все для бейбиков. То, что у нас будет 5-месячная. И эта игрушка стоила 4 евро. Тут написано ценник. Та-да! И это такая птичка с такими штучками, такими бомбонцами. И она мягкая, такого из хорошего материала. Тут есть перья, мех. Очень прикольные крылышки. Клювик, глазки, щечки. Ну, вы видите это все. А на другой стороне то же самое. Такая игрушка прикольная. Если бы я была бы кошкой, я бы с ним играла. Ладно, переходим к другому. Я тут, и да, оно не вмещается в камеру, но это лоток, да, это кошачий лоток. Кошачий туалет, можно так сказать. У нас будет девочка, но она будет ходить в зеленый туалет. Ладно, без разницы. Который будет сейф в туалете. Реально, это так будет? Ну да. Это от компании Аниони. Если хотите, поставьте на паузу и прочитайте. Прочитали? Ладно. Тут такая белая загрузочка, ну. И тут такие штучки, чтобы могла стоять нормально и не катиться. Потому что она стоит так, и это удобно. Это удобно. Пойдем к другому. И я тут. И у нас тут следующие 2 мисочки. Они керамические. Не железо, не пластик. Керамические. Наверное, слышно. Ну да. И они такие, тут кошечка внутри, такие кошечки и рыбки. И они 2 разных цвета. Это самое главное. И это от компании... Ой, сейчас. Если вам компания интересна, или вы тоже покупаете кошечку, покажу сейчас. Вот такие компании. Трикси. Тут тоже Трикси. Ну, понятно. Сейчас будет самое главное. Мы не все вещи купили. Вот почему... Да, мы не все купили. Да. Но это самое главное. Я тут. Короче, оно не тут. Оно в другом месте, потому что оно стоит только там. Нигде больше. Потому что она бы сюда не влезла. И это главная вещь. Ой, не получилось сейчас. Еще раз. Аба, я тут. И это самое главное. Это дом для кошки. Реально, это крацбаум. Ну, это дом для кошки. И она тут может лежать, прыгать, скакать. И, ну, делать, что хочет, короче. И
Это самое главное. Кажется мне. Другие вещи, вот, те вещи, которые я вам показала до этого, стоят на коробке. Ну ладно. Эти вещи я вам показала. Эти мы пока купили вещи. Ничего другое мы не купили еще. И если вам понравилось это видео, тогда я сниму вторую часть, где я другие вещи покупаю. И ну да. Всем пока!